Здесь деда Шер постоянно что-то мастерит, поэтому тут немного не убрано. Мила чем-то огорчена. Надо ей помочь. Что случилось, Мила? У меня скопилось очень много картин, и я хочу сделать выставку, чтобы все могли на них посмотреть. Так это же здорово! Почему ты грустишь? Сначала нужно рассортировать все картины, а их слишком много, и я не успею. Хочешь, я тебе помогу? Спасибо! На выставке будут три зала – лес, поле и вода. Я буду говорить, что изображено на картине, а ты клади ее на нужную полку. Хорошо! Мила будет подавать картины с рисунками леса, поля и воды. А ты просто нажимай мышкой по нужной полочке с рисунками воды, леса или поля. На этой картине елка. Очень красиво получилось. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Замечательно! Тут я нарисовала кувшинку. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Молодец! Портрет дятла. Правда похож? На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Отлично! Подсолнух. Совсем как солнышко, только на зеленой ножке. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Замечательно! На этой картине изображен кабан. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Правильно! Это сова. Ее очень трудно было уговорить позировать. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Молодец! Пшеница. Смотри, тут даже видно, как она на ветру колышется. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Правильно! Это рисунок подорожника. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Отлично! Здесь нарисован сом. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Замечательно! Портрет бизона. Почти в натуральную величину. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Отлично! Клевер. Я хотела нарисовать четырехлистный, но не нашла. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Молодец! Здесь я нарисовала медведя. На какую полку положить эту картину? Нажми мышкой. Замечательно! Отлично! Ну вот и все. Мы разложили все твои картины. Спасибо тебе, Лунтик. Приходи на мою выставку. Обязательно! Молодец! Ты сделал еще одно задание. Выполни все, и ты получишь приз.